Поехали! Свою кофточку вот эту вот можешь снять. Нет, боже, мне Смотри. страшно. Господи, маленький нигерский негритенок. Роза с майонезом. Хорошо, я уже приняла это. Надеюсь, что не в кладбище. Стриптизерша упала в клубе. Итак, ребята, всем привет! Это шоу «Без слов». Сегодня мы в очередной раз с вами встречаемся. И давайте начинать. Меньше слов, больше дела. Поехали! Сегодня со мной много ребят. Справа Кристина, популярный блогер, почти 2 ляма подписчиков. Слева Сонечка, у нее почти лям подписчиков. Справа от меня мой товарищ, друг и помощник. Ну как, давай, вот так. Фати, она у нас рефери. Давайте я вам расскажу, что такое рефери. Покажи мне свои карточки. Это как в футболе, есть 2 желтые, 1 красная карточка. Есть свисток, в который она свистит. В общем, если ребята нарушают правила, а вы можете их нарушить, вы можете где-то закосячить, просраться или что-то еще, то она вас будет наказывать и свистеть свой свисток. Покажи как. Все поняли условия? Что-то недейственно. А я же их еще не рассказал. Поехали. Итак, у нас первый раунд. Я просто вам одеваю наушники. Вы выбираете одно из слов, которые я вам покажу, и должны будете друг другу объяснить слово на губах. Без жестов, без слов вслух. Если противоположный участник не угадывает слово, он выполняет наказание. Поехали? Поехали. Поехали. Ну пободрее, давайте. Поехали. Итак, давайте, кто будет первый? Кам-3 или уступаете? Любая какая-то игра между вами, чтобы определить, кто Давай, первый. кто первый? Ты или я? Мне не принципиально. Ладно, давай я первый одеваю. Хорошо. Ты первый одеваешь наушники, держи мои крутые наушнички. Я достаю свой iPhone 14 Pro. Итак, я готов включать музычку. У меня тут 5 карточек. Ты выбираешь одну, это и будет твоим словом. Все, я включаю музыку Кристине. У тебя есть ровно минута. Ой. Ролики. Нельзя говорить. В смысле? Губами. Ролики. Губами просто. Баркод. Показывать нельзя. Только губами? Да. Подошва. Что? Конь. Копыта. Курить. Почему нельзя говорить? Ты знаешь, что ты палишься? Красный флаг, все. Да, свисти, желтая карточка. Итак, второй раунд заново. Господи, папа, Паша, это такой кринж. Что там? Поехали. Потанцуем. Я не понимаю, что? Какое слово было? Говори. Балерина. Балерина. Почему Б и П у тебя как-то рядом? Конечно, они рядом, и я тебе говорю, парные согласные, блин. Я точно провалюсь. Переходим к наказанию. Мы поднимемся с моим рефери на 2-й этаж нашего помещения и будем сверху скидывать яйца на кого? На Кристину. У нее будет ограниченный радиус, и я буду кидать с 1 секундой в разрезе 10 яичек. Посмотрим, увернется ли она от всех. Поехали. Кристина, ты готова? Ну давай. 1, 2, 3. Поехали! Попала сколько раз? 1 раз вроде. Ну и по башке еще раз. Это было прикольно. Я получил кайф, честно. Мам, дорогая. Ну, конечно, Паша, ты любишь издеваться над людьми. Итак, друзья, продолжаем после этого прикольного задания. Надеюсь, вам понравилось наказание, да, которое мы с Фати выполнили на отлично. Так, я передаю наушнички теперь тебе. И посмотрим, как ты сейчас угадаешь, потому что она будет тебе Я говорить. сейчас опять оплошаю, ура. Выбирай любую. Посмотрела. Давай мне, поехали. По, пу, что это? С, И, Т, Д. Это согласная. Все, конец. Это был Пушкин. Ё-моё, ну ты была рядом. Так, ну какое у тебя наказание? На самом деле, смотри, свою кофточку вот эту вот можешь снять. Нет, Паша, мне Смотри, страшно. нет, снять эту кофточку. чё? У тебя есть уже минутка. Давай симпровизируй и постарайся в какой-то шутливой форме, смешной, продать эту кофту Кристине. За минуту? Да. Кристина, срочно, максимально срочно. У меня для тебя отличное предложение. У меня есть замечательная такая кофта, почти не поношенная. Это супер йоу-рэп Нига кофта, которую носила сама Соня Хербиан Сорс. Ты готова ее купить у меня? Почти за бесценок. Всего-то 127 тысяч рублей. Нет, слишком дорого. Только для тебя я делаю скидку 126,5. Нет. Отличная попытка. Ребята, я вас проторможу. Едем дальше. Второй раунд ждет. Поехали. У!
Итак, ребята, у нас второй раунд. В втором раунде я вам рассказываю небольшое словосочетание. То есть это картинка, можно ее представить. Вам нужно будет нарисовать это на фате, на том, что вам попадется. Это может быть рука, нога, либо ее спина. В этой коробочке рандомно вы как раз таки это и выбираете. После чего моими фломастерами вы это рисуете, и в течение минуты тот, кому рисуем, должен отгадать, что там изображено. И если вы не угадываете, вас снова преследует наказание. Кто первый? Давай, я стреляю сразу, давай. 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 Хорошо, выбирай, пожалуйста. Нога. Пожалуйста, нам секс-ногу. Ладно, шучу, на никакого секса мы не пошли. Ты готова? То есть, ты будешь рисовать, но сейчас ты должна угадать, что Я нарисует. абсолютно готова. Покажи искусство, детка. Итак, начинаем. Раз, два, три, поехали. Рабочий стол, блок из Майнкрафта, очки, линия, ветка, горящий человек. Писать слова нельзя, Кристина. Угадывай, что это. Кидай варианты. Либо это тюльпан, либо горящий человек. Человек супер сгорел, аж почернел до углей. Господи, маленький нигерский негритенок. Так, время А, кончилось. это масленица. Нет. Это типа розочка, это человек. Можешь сказать, что это было, Кристина? Человек с головой розы. А, Это тюльпан. Это был человек с головой в виде розы. Это не горящий негритенок. Нет. Блин, мне показалось, что ты меня кивала на горящего человека. Я начала гнуть эту линию горящего человека. Соня, смотри, какое наказание. Очень простое. Ты знаешь песню «В лесу родилась елочка»? Да. Пожалуйста, перепой нам эту песню, заменяя существительные на что-нибудь веселенькое. У меня в голове уже лазейка продумана. У меня будут существительные на прилагательные. Давай. В лесном родилась еловая. В лесном... местоимение это не существительное. Она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимний и летний, стройный, зеленый. Была. Били. Так, а мы переходим к следующему раунду. Теперь Соня выбирает, на чем же мы будем рисовать. На руке, либо на спине. Не знаю, где что. Кручу-верчу. Рука. Рука. Тебе повезло. Так, давай-ка подальше отойдем с тобой. Спрячемся. Поехали. Мы рисуем, а Кристина должна угадать. Котик. Иначе. Котик. Иначе Мне тебя нельзя говорить, да? Котик. Котик-паук. Бля, руку сломаете. Котик, челокот. Ку-ку, кто кот? Кот в пальто. Кот в пальто. Сонь, у тебя будет вкусняшка. В смысле? Ну, как сказать, не очень вкусняшка, но... Паша хочет еще раз меня наказать. Паша все не имется. Итак, у нас наказание, оно очень необычное. Возможно, каждый мечтает это попробовать, но сегодня это будет пробовать только Соня. Сонечка, ничего страшного, на самом Я деле. уже смирилась Тебе с тем, что просто наказывают нужно будет меня. попробовать, каково это на вкус. Роза с майонезом. Хорошо, я уже приняла это. Держи Папа Паша. розочку тебе. Спасибо. Короче, сейчас будет кулинарное шоу вместо Пашиного. Супер блюдо с папой Пашей. Сейчас мы будем готовить супер салат из розочки и майонеза и будем тестить, насколько это вкусно. И скажем вам обязательно, чтобы вы тоже, конечно, попробовали. Нет, подожди, папа Паша, мы сделаем это качественно. Ну, я не умру, если... Я не знаю, тебе не нужно все Я съедать. не знаю. Я ненавижу майонез, если честно. Оливьешка. Размешать обязательно. Это же кулинарное шоу. Розу взяли, не с кладбища. Давай, жуй. Надеюсь, что не с кладбища. Кстати, вкусно. Попробуй. Голодные. Не кормят нас тут, походу. Хватит. Блин, мой рот забрали. Оставь надо добавочку. Итак, успешно перекусив, мы переходим к третьему раунду. И вам нужно будет тоже без слов, но вам нужно будет сыграть сценку. Я вам объясняю какую-то ситуацию, типа там бабушка упала на улице, да, не знаю, там мешок картошки слетел с 5-го этажа. Отлично. Встаете и что-то показываете. да? Пантомима. Да, кто первый? Ну давай я всегда начинаю Ты первый, так первая. значит я Всё, первая. давай. Все. Смотри. Нифига тут. Концовка ключевая. Готова? Скажи, готова? Давай. Поехали. Ага, в клубе, что-то в клубе. Ситуация в клубе какая-то. Стриптизерша упала в клубе, начала Подсказывай, танцевать. говори. Брейк-данс. Ну все верно, упала, танцую, типа. Мне нужно угадать, кто? Нет, почему и как, ну типа. Поскользнулась. Девушка, Кристина упала в клубе, чтобы не подавать виду, сделала вид, будто так и задумано, и продолжала танцевать. Сонечка, топчик, просто красава! Наконец-то хоть что-то. Без каких-либо догадок, в принципе, ты прям идеально просто разложила пасьянс полностью. Итак, ребята, мы переходим к Соне, а сейчас она будет показывать Кристине какую-то сценку. Давай сейчас тебе объясню. Иди сюда. На, тебе помощь. О, спасибо! Раз, два, три, поехали. Что происходит, Кристина, как думаешь? Я просто вижу собаку и думаю сразу кинолог. Пнула собаку. И теперь восстанавливаем хронологию.
ты поломала игрушечную собаку, да? Она наступила на собаку, но потом поняла, что это Игрушка. отлично. Я помог слегка, чтобы мы быстрее перешли к финалу. Поехали! У! Финал у нас будет очень простым, если вы знаете популярные песни, потому что нам нужно будет просто по минусу угадать, что это за песня. Кто быстрее угадывает, тот и побеждает, потому что у нас нет конкретно каких-то баллов, их не будет, я их отменил. Просто побеждаете по финальному заданию. 10 часов тишины. Я угадала! Господи, чё он 10? I like it, move it, move it. He likes to move it, move it. She likes to move it, move it. We like to. Я не знаю, кто это. А нужно прям название Откуда Я исполнителя? знаю, что с Мадагаскара. Мадагаскар. Давайте просто перечислим, кто там играет. Ну, животные, 4 животных. Ну, зебра, Зебра. лев, пингвины и... Маленькие зверушки. Да, друзья, мы не будем сильно тянуть. Да, это песня I Like to Move It из Мадагаскара. Все ее отлично знают, и даже по минусу легко ее можно Да, угадать. вообще офигенно. Кто первый сказал? Кристина. Кристина победила. Можем ее поздравить. Кристина победила. Это победа. Но в нашем шоу победа не главное. А главное что, ребята? Участие. Главное собака. Любовь, дружба и ваш просмотр, ракетка и комментарий. И, конечно же, подписочку на канал, ребят. Всем пока. Это было шоу без слов. Девчонки всего мира!